Вы смотрите новости в прямом эфире. В студии Сергей Михедов. Здравствуйте. Коротко о главных темах. В Якутске собак из временного пункта передержки перевозят в постоянные на Чеченко. Между тем, впереди так называемые собачьи свадьбы. Чего ожидать горожанам? Нацпроект здравоохранения в Нюрбинском районе внедряют успешно. Расскажем о модернизации Центральной районной больницы. «Я люблю тебя, мама». В год матери издательский дом «Илтумен» и Почта России объявляют о старте совместной акции. Эксперты в сфере экономики и банковского сектора призывают якутян не верить дезинформации, гуляющей в соцсетях. Несмотря на то, что часть российских банков страны попала в санкционный список США из-за ситуации на Украине, банки России работают в штатном режиме. Накопления и сбережения, а также финансовый пакет покрывают потребности населения страны. Бежать и покупать иностранную валюту не стоит, если вы не собираетесь лететь за границу. А если у вас есть сбережения, то лучше их вложить в банк под проценты, чтобы они работали и приносили пассивный доход, говорят специалисты банковского сектора. Ну, смотрите, вот эта информация на самом деле время от времени вбрасывается в социальные сети, да. То же самое было в 2008 году, в 2014 году, в 2018 году, даже в прошлом году, да, были вбросы, что будет якобы деноминация, девальвация вот скоро, да. Но этого всего не произошло и не произойдет. Поэтому смысла выводить денежных средств из финансовых учреждений, кредитных учреждений я особо не вижу. Покупать или не покупать валюту, опять же, каждый решает сам, но мы рекомендуем покупать иностранную валюту только в том случае, если мы планируем в этой валюте нести расходы, да, ну, например, поехать за границу, там что-то купить, либо просто отдыхать. Деньги наличными – это как мертвый груз, да, инфляция их потихонечку пожирает. А деньги, которые на счетах, они работают, да, особенно если их размещать на депозитах. Отловленные собаки из временного пункта передержки в автодорожном округе перевозят на Чеченко. Так, за последние сутки перевезли 40 животных. Отмечается, что пункт фонда «Помоги выжить» принимает только чипированных собак. Продолжит Сарглан Неустроева. С 5 января по 18 февраля во временный пункт передержки в автодорожном округе было отловлено 422 собаки. Лишь четверть из них забрали хозяева и волонтеры. Часть же, как утверждают сотрудники пункта, погибла от инфекционных заболеваний. Некоторые и вовсе сбежали. А причина, по которой переезд отловленных животных на Чеченко начался только сейчас, проста. Территорию пункта удалось значительно расширить. Еще дополнительно будем рассматривать вопрос о выделении земельного участка для строительства приюта для животных без владельцев. Сейчас, получается, данные собаки будут перевезены на Чеченко, и там 10 дней карантирования. Некоторые собаки здесь уже вакцинированы, стерилизованы, да? А те, которые не прошли вот эти мероприятия, будут там уже непосредственно уже осуществлять, вакцинировать и стерилизовать, кастрировать. Если еще в декабре предполагалось, что количество бродячих животных в городе достигло порядка 8 тысяч, то сейчас ситуация заметно улучшилась. Тем не менее, очевидно, проблему принятые меры существенно не решили. Ну ладно, здесь посадим мы, к примеру, 1000 голов. Но не 1000 же голов в городе. Их же гораздо больше. Потому что мы же не только с города везем. Везем же и хатасы, и табага, и тулагины. То есть, как бы, тут, конечно, это мало. А уже весной, когда грунт начнет оттаивать, построенные вольеры, вероятнее всего, начнут проседать, предполагают сотрудники ППЖ. Потребуется ремонт или вовсе строительство новых. Но это лишь малая часть того, что ожидает от Чеченко с оттепелью. Сейчас начнутся гулянки собачьи, свадьбы. И, соответственно, частный сектор выпустит собак. Значит, их будет больше. Да, опять повторится, да. В настоящее время, как сообщают сотрудники ППЖ, на Чеченко уже содержится более 500 бродячих животных. Еще 197 собак будут перевезены из временного пункта. При этом работа по отлову не прекратилась. Более того, по словам представителей администрации, значительно увеличилось и количество бригад. Но каких-либо прогнозов касательно нерешенного вопроса делать еще рано. Весна покажет, насколько эффективными оказались городские меры. Сарглана Неустроева, Георгий Григорьев, Якутск.
Сейчас к эпидобстановке свыше 900 человек выздоровели от коронавируса в Якутии за минувшие сутки. Выявили 1003 новых заражений, при этом 29% от этой цифры фиксируют в Якутске. Большая часть заболевших в районах. Госпитализированы 87 человек, выздоровели 916. Всего лечение в стационарах получают 8% больных, в амбулаторных условиях 92 пациента. Отмечается, что до 40% случаев связаны со штаммом Дельта, который вызывает тяжелые формы заболевания. При этом все тяжелые случаи у невакцинированных больных. Первым компонентом привиты почти 595 тысяч человек. Ревакцинацию прошли 142 тысячи якутян. Передвижная лаборатория Верхневилюйска весь февраль работала в населенных пунктах Улуса. Медики посвятили эти рабочие поездки мужчинам в честь Дня защитника Отечества. Программа «Мужское здоровье» направлена на выявление болезней, в частности онкологии, на ранних стадиях. Медики сделали выводы. Чаще всего мужчины в районе страдают болезнями желудка, простатитом, есть и проблемы с давлением. В целом передвижная лаборатория показывает себя хорошо, говорят врачи. Особенно удобно в поездках на далекие расстояния. Сегодня в эти дни работала на заборе анализа холестерина, глюкозы. Также провели мы анкету, что печально, удивило даже, что большинство мужчин курят пока, к сожалению. Но будем работать. В этих выездах нам помогает совместная работа с администрацией, главы вот этих ночлегов. Нам помогают для сбора, привлечения населения. Так что мы им благодарны. В целом, благодаря реализации нацпроекта здравоохранения, медучреждения республики активно оснащают мобильными комплексами и оборудованием. Следующий сюжет о модернизации центральной больницы в Нюрбинском районе. Национальный проект здравоохранения в Нюрбинском районе внедряется успешно. В прошлом году была построена врачебная амбулатория в селе Харула. Начался капитальный ремонт здания лечебного корпуса хирургического отделения в городе Нюрба. Кроме этого, по программе оснащения первичного звена в Харулинские и Марские врачебные амбулатории были переданы новые автомашины УАЗ. Так, в прошлом году мы получили наркозно-дыхательные аппаратуры для отделения реанимации, эндоскопическое оборудование для проведения ФГДС в районной поликлинике, также эндоскопическая стойка для проведения лапароскопических операций для хирургического отделения. Также с прошлого года началось переоснащение рентгенологической службы. Получили 2 ФЛГ-аппарата, один переносной, другой стационарный, который установлен в районной поликлинике. И также на днях мы ожидаем монтаж рентгенологического оборудования на 3 врачебных места. Районная целевая программа охраны здоровья населения тоже реализуется успешно. Выделенные средства из бюджета муниципального района недавно был построен и введен фельдшерско-акушерский пункт в селе Хаты. В целях оснащения оборудованием и автотранспортом со стороны района ведутся и другие плановые работы. До пандемии получили анализатор для проведения ПЦР-диагностики. Мы его планировали работать для выявления туберкулеза, но в связи с пандемией мы его используем для диагностики новой коронавирусной инфекции. Также в рамках районной целевой программы запланировано строительство врачебной амбулатории в этом году в селе Мар и также фельдшерского пункта в селе Киров. По федеральной программе национального проекта и со стороны Министерства здравоохранения республики и содействия муниципального района продолжаются работы и по строительству медицинских учреждений, оснащение оборудованием и автотранспортом продолжается. Кюне Антонова, Эдуард Васильев, Роман Савинов, Нюрба. Идем далее. Генеральный директор Якутскэнерго Алексей Стручков с рабочим визитом посетил Татинский район. Главные цели – встреча с коллективом, ознакомление с объектами районных и энергетических сетей. Обсуждение ремонтно-инвестиционной программ компании. Первоочередная задача, которую ставит руководство, это восстановление поврежденных лесными пожарами опор. Ряд линий в данное время остаются подключенными по временной схеме. В целом работы планируют завершить в конце апреля. И в частности, вот здесь на территории Татинского улуса огнем было повреждено 19 опоры на 3 линиях электропередач. Это 112-я линия, 44-я, 46-я линия. Восстановительные работы мы завершим к концу марта текущего года, и энергоснабжение будет поставлено уже по постоянной схеме. Выпускаем программу модернизации наших сетевых участков, и в рамках этой программы мы также планируем провести реконструкцию ряда подстанций как в районных электрических сетей, так и в сетевых участках и на наших монтерских пунктах. Я думаю, что и территория Татинского улуса также будет охвачена этой программой.
«Я люблю тебя, мама». В год матери издательский дом «Ил-Тумен» и Почта России объявляют о старте совместной акции. Студенты-якутяне, обучающиеся в вузах и СУЗах Центра и Сибири, а также военнослужащие и срочники Дальнего Востока могут отправить своим мамам красивые открытки. Их разработали дизайнеры издательского дома «Ил-Тумен» на якутском и русском языках. Акция стартовала сегодня в Москве в постоянном представительстве Якутии. Буквально на днях мы отправили первую партию открыток в Фатикси, где воинская часть есть. И также сейчас мы пересылаем уже партии открыток в Хабаровск, в Владивосток, в Москву, в другие крупные города, где очень много детей, молодежи учатся, либо проходят воинскую службу. Открытка на 2 языках. Планируется на первом этапе около 5000 открыток разослать. Но если мы увидим, что пользуется акция спросом, то количество отправлений будет увеличено. Акция по продолжительности будет идти до конца года. «Оскар и розовая дама». Национальный театр танца представит премьеру 3 марта. Сегодня начались репетиции. В основе спектакля драма Эрика Эммануэля Шмидта. По сюжету 10-летний мальчик Оскар пишет письма Господу Богу. Розовая дама – одна из женщин, которые приходят навещать детей в больницу. Благодаря ей, посредством любви, мальчик проживает за один день по 10 лет жизни. Успевает повзрослеть, полюбить и встретить старость. В общем, испытать все, что суждено каждому человеку, и в итоге смириться с неизбежным. Я считаю, вот это одна из проблем, то, что взрослые люди перестают верить в чудеса со временем. Да? А главный герой Оскар – это 10-летний мальчик, который до конца борется с онкологией и верит в чудеса. Да? Ну, финал я, конечно, спойлерить не буду. Зрители придут, посмотрят 3 марта в 18:30. В завершение о спорте в Якутске стартовал дальневосточный чемпионат по вольной борьбе. Якутию представляют 60 спортсменов, вторая по численности команда у Бурятии, около 20 человек. Также в чемпионате участвуют представители Амурской области, Еврейского автономного округа, Хабаровского, Забайкальского и Приморского края. Всего 10 весовых категорий у мужчин и женщин. Призеры в каждой категории получат право выступать на чемпионате России. Мы следим за развитием событий. Оставайтесь с нами.